я с красной шапочкой в лес пойду. У нее бабушка заболела. С кем? С кем? С кем? Красной шапочкой. И что удумала, а? Может, прямо уж сразу с серым волком? Шапочка, это-то знаешь, куда тебя заведет? Знаешь, куда тебя заведет? Знаешь, куда тебя заведет? И чего это ее мать-то думает? Уж ели их с бабкой в прошлом году. Мало им. Ну и мать. Ну и мать. Ну и мать. Вот так мать. А бабка их шпиленок такая. Жизнь их никак не научила. Глупые они. Глупые они. Глупые они. Глупые они. Глупые, глупые. А почему? Почему же их все любят, а нас, небось, никто? Сперва думай головой, чем такое говорить. Ладно, нас никто не любит, но их чего любить? Прям подумаешь, какие особенные. А мы тоже очень даже образованные. И нос в лапше, и губа в борще. И вообще! Ишь ты, лесу не боится, хороводится. Куда хочет, туда ходит, вот доходится. Пошла бабушку лечить, делать нечего. И идет и поет, как сумасшедшая. И некрасивая она, никуда не гожа. И глаза у ей кривые, да и нос тоже. Ой, корзиночка-то у ней такая плевая. Да и бабка-то у нее небось здоровая. А и нос вообще, и губа в борще. И вообще! И пущайся ее, дорожку с катертью. И за ней нас ненавидит все село. Ты чего там, что она, что бабка с матерью? Они все живут, лишь бы нам назло. Да у нее небось и ружье с собой. А в кармане-то небось у ей гвоздь какой. А в корзинке небось нож спрятала. Так кто хочешь, пойдет без провожатого. И нос вообще, и лоб вообще. И вообще! Спасибо бы бабушкам сказала, что от беды отводят. А она полотенце солит. Ты что думаешь, волки им обиду позабыли? Чтобы волчиха так им спустила? Не будет этого. Не будет этого. Не будет этого. Услышим еще новости.